Во страхом Божиим и верою приступите. Благословен ты во имя Господне, о Господь, явися нам. Участники, молимся, верую в Господи, исповедую, ко ты есть воистину Христос, Сын Бога живаго, пресвятый мир грешно спаси, ты же первый есть маст. Ищи веру, и косей самое пречистое тело, самая честная кровь Твоя. Молюсь оба Тебе, помилуй меня, и прости мне вся прегрешение мое, вольное и невольное, словие же в деле, же вение и невение. Исподу меня осужденно причаститься, причисти их Твоих таинств, восставление грехов моих и извечно. Аминь. Вечере Твоя тайная, дни, Сыне Божий, причастниками прими, небо врагом Твоим тайно поверь, мило обзанье Тебе на мяко Иуда, но по разбойник исповедуй Тебя, помяни меня, Господи. Во царстве Твоем, да не в суд или в осуждение, будет мне причащение пречистых Твоих тайн, новое исцеление души и тела. Аминь. Пречисто тело и кровь Господа Бога и Спаса нашего Иисуса Христа. Христос,
Твоим. И Духом Святый, приявом Духа Небесного, Боже Духа, веру истинную, нераздельной Троице поклоняемся, как у нас спасло. Ныне пресно и во веки веков. Да исполнится уста наша хваление Твоего, Господи, яко доходит славу Твою, яко сподобились нас причаститися святым Твоим божественным бессмертным и животворящим тайнам. Соблюди нас во Твоей святыни, весь день поучайтесь о правде Твоей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Гости, приимчи божественных, святых, пречистых, бессмертных, небесных, страшный Христовый Танец, достойно благодарим Господа. Господи, помилуй. Помилуй, сохрани нас, Господи, твою благодать. Господи, помилуй. Помилуй тебе друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи, тебе славу воссылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне пресно и во веки веков. Аминь. Аминь. Миром изыди. Во имени Господь. Господу помолимся. Господи, помилуй. Благословляем, благословящий Тебя, Господи, священно Тебя уповающий, спаси людей Твои, благослови достояние Твое, исполнение церкви, это сохрани, святи, любящий, благолепие Дома Твоего, Ты тех воспасай божественной силой, не остави нас, уповающих на Тебя, мир мира и Твоему даруй церковь, Твоим священникам и всем людям Твоим, яко всякое дань благо и всегда совершен свыше, исходя от Тебя, со света, Тебе славы, благодарение и поклонение высылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Не благословенно отныне и до века. Будь имя Господне благословенно отныне и до века. Будь имя Господне благословенно отныне и до века. Благослови Господа на всякое время. Выну хвала Его во устах моих. О Господи, похвалится душа. Да услышат кротцы и возвеселятся. Возвеличите Господа со мною и вознесем имя Его вкупе. Взыска Господа и услыша мя, и от всех скорби моих избави мя. Приступите к Нему и просветитеся, и лица ваши не постыдятся. Все нищего звай, Господь услышай, и от всех скорбей его спаси. Ополчится ангел Господень, окрест боящихся его, и избавит их. Пустите и видите, яко благ Господь, блажен муж и же уповает нань. Бойтесь от Господа все святые его, яко не слишения боящимся Его, богатерп нищавший из алкаша. Взыскающие же Господа не лишатся всякого блага. Придите, жадо, послушайте меня, страху Господню научу вас. То есть человек, хотя и живут, любит не видите благи. Удержи язык твой от зла, и уст не твои же не глаголы тельстит.
исполнится зла и сотвори благо. Взыщи мира и пожени, очи Господни направленные, и уши Его в молитву их, лица же Господня натворящие злое, еже потребите от земли память их. Вас ваше праведнее Господь услышает, и от всех скорби их избавит. Близ Господь сокрушенным сердцем, и смиренные духом спасет. Многих скорби праведных, и от всех их избавит я Господь. Хранит Господь вся кости, ни единая не сокрушится. Смерть грешников люта, и ненавидящие праведного прегрешат. Избавит Господь души рад.